А вот и наша новая работа. Камин из пенополистирола. Сделанный под камень с ручной росписью. Столешница под камень. Основание под камень. Зеркало внутри. И патинирование. Патинирование. Такая розетка. Колонны сделаны. Красивые вензеля. И сама текстура под камень сделана. Обратите внимание. Вот, то есть сам камин выглядит каменным. То есть если его не брать в руки, да, его можно поднять практически одной рукой. Вот, соответственно, он выглядит как каменный. Очень красиво смотрится. Все делается вручную. Вот такой камин для интерьера.